и мне пришлось мне пришла в голову отличная идея. Я съел половину этого острова, mm -hmm. и остров донес меня до берега. Вот так я спасся с сладкого острова. Mm -hmm. Хорошо, Майдер. Таня, что ты хочешь готовиться? Нет. Ну как, что было соблюдено у Матвея? просто за мной себя не было. Не было? Заметьте да, сам, да? Похвала была. Похвала была? Да. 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 Как всегда, мне помогла моя смекала. Да. Да, да, да. Что ты хочешь сказать? От первого от лица было. была. Что? Возле меня. Вот да под... следующий. Хорошо, да. давай мы а же покажу. обсуждаем историю. От от первого лица от первого лица. Да. А как ты думаешь, оцени слушатели, они тебя внимательно слушали? Нет. Нет? Они... Ну спроси кому-нибудь вопрос по своей истории. Какой был остров, например? А давай мы спросим, кто не понимает. Кто у нас? Сладкий. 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 А что она... Я специально не понимаю. Что на да? нем была? было? Газировка и мороженое. Не только. Молодец. А что еще было? Расскажешь нам? Да нет, там, нет, там нет, вообще все было. Сладости не важно. Ну, ты а сказал, да, только нет, можно было шоколад. Хорошо, спасибо. Присаживайся. У меня лишь одного так, не Так, следующее, а пожалуйста. Спасибо. Внимательно, слушайте, не закупаем, да? Секундочку. Кто уже рассказал, тоже является слушателем. Да? Согласны? Как вы думаете, кому я сейчас обращаюсь? Мария Матвей. Кто у нас рассказал, тоже слушатель, да? Так что у тебя сейчас очень главная роль быть слушателем, действительно. Давай. Однажды я отправился в Летел на, на ракете, долго-долго, и, наконец, прилетел на Марс. Иду, иду, и вдруг я вдруг упал в какую-то яму. Яма глубокая, вылезти я никак не могу. Но вдруг вижу какую-то пещеру. О, какая радость! Пещера была небольшая, и я вылез в космос. Вылетаю, я оказался около своей ракеты. Так я понял, что нас дверя. И меня поместили в газете, потому что у меня есть свое открытие. О, здорово. Что ты начевает? Дыря. Дополни историю как то нет? Покажи всем иллюстрацию. Хорошо. Так на чем же отправлялся барон Мюнхгаузен? На ракете. На ракете. И? На чем ты еще отправлялся? На Марсе. Нет? Нет. Какой Марс оказался? Нету. А что случилось в конце истории? Его поместили в газету. газету. Почему его поместили в газету? что он был на своем Да, совершенно верно. Присаживайся. Давай следующий Слушатели, не забываем про свою главную роль, да? Одну из главных ролей. Я задумался, как же ты пытаюсь наделать. И вот проблема. У меня ножницы не поменяли. Они взяли ножницы и понесли в чёрную. Ножницы растерялись. Я раз и вернулась к ножницам. Они и вывелись на... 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 на чёрную. Ножницы, которые мы я Хорошо, подожди, не уходи. Матвей, расскажи, как он выбрался из трудной ситуации? Он, он, в пещеру, он в пещеру, он увидел какую-то пещеру. Было такое? Нет, Нет я вообще не помню. А о чем же это может сказать? Сама. Сама. Подожди, подожди, подожди представляете? А ты слушал историю Матвея? Да. Я не слушаю. А ты не слушаешь. Ну мы давай мы послушаем то, что нам скажут внимательные слушатели. Давай, Санц. Сам. Сам, давай. Как он выбрался из трудной ситуации? Он сломал решет. Разбил. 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 Ну да. Он разбил, сломал. И, и, и побежал на реке. Молодец. Хорошо. А как он попал в трудную ситуацию? Кто скажет? Сам, спасибо. Кто скажет? Как он попал в эту трудную ситуацию? Никто не... Ладно, сам давай. Ну давай. Никто не хочет. А. Так это. А, он, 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 там была война с турками, и он случайно попал в ракету и полетел на Юпитер. Он не мог, он как не вырос, но инопланетяне просили его, и принесли в клетку. Угу, молодец. Хорошо, присаживайся. А можно вот так? вот. можно, да, за урок поставить? Следующая Алена вроде бы хотела у нас дать ему Давай, Хорошо, а потом Саша следующий. А потом ты, хорошо? А можно, Матрик? Можно вот тут вот? Да, можно вот тут вот? Конечно, можно. Слушайте, не забывайте свою главную роль, да? Не забываем, кстати, еще назвать свою историю. Да, название придумать. Я прям с на планету Уран. Я долго летел, 200 дней и 5 месяцев и перелетела, и прилетела. Но когда Презис. я сделала шаг на уран, то мне как-то стало не по себе. И я опять решил сделать еще один большой шаг вперед. Ага. И тогда вообще у меня разболелась и закружилась голова. Но я не растерялся, взял себя в руки и попал на эту планету. Там так было красиво, то, что я не выдержал и закричала от счастья. Но неожиданно сверху что-то заблестело. И немного, и я немного испугался. И увидел там какую-то летающую тарелку. Открылась дверь, и оттуда вышла. И они мне говорили, иди к нам, милый Михайлович. Но я же, но я не пойду. И, не, и неожиданно взял меня кто-то э, сзади и опустил на землю. Угу, mm -hmm. здорово, молодец. Саву, вот, спасибо. Мы видим, что ты очень внимательно слушаешь. Алена, кому ты задашь вопрос? Кого хочешь вопрос задать? На какой планету? На какую планету он отправился? Кого ты спросишь? Уран. Катя. Катя Маслова. Ну что подскажет? Давай. Музыка. Уран. Уран. Присаживайся. Спасибо. Какой еще вопрос? Так он выбрался из трудной ситуации. Давай, Мудит. Да Шу -шу -шу. как он выбрался из трудной ситуации? Он его кто-то за, за ногу схватил и в ней За ногу спортил? Он взял ты? себя в руки и... и, и Алина, расскажи, как было на самом деле? Как же он отправился домой? Его сзади схватили и опустили. Сзади его схватили, да? И опустили на землю вниз. А С какой планеты, Саша? С Урана, <сосы> молодец. Присаживайся, Аля. А, давай, Саша, пожалуйста. После Саши потом... Давай название своей истории. Покажи нам иллюстрацию, которую ты нарисовала. Посмотрим иллюстрацию внимательно, слушайте. Ничего страшного, скажи. Здорово, молодец. Давай, читаем. Как называется твоя история? Да, название? Да. Давай. Это «Лизи динозавр». Как-то раз летел я на, кораб... на, корабле. А ты, может быть, помнишь свою историю? Вы слышишь, что ты попробуешь? Нет. Нет, помнишь? Летел, летел в, откры... в открытом возрасте. Вижу планета. Очень похожа на землю. Ну mm -hmm. и думаю. Земля. И полетел. Появился. И пошел в джунгли, которые там были. Смотрю, а за кустами стоит Фредс. И думаю, что с, что с планетой? И догадался, что это не моя планета. И думаю, надо дать ей название. Дал ей название «Планета динозавров». И решил, что полечу бы я домой. Но не тут-то было. Я забыла, где припарковал свой корабль. Да, слушаем историю. И...